И у меня немного залагал интернет. Ладно, фиг с этим. Господи. Вот, что-то звук вырубился. Ладно. И сегодня я вам расскажу про такую замечательную вещь, как костер. На костре вы можете готовить еду, вот такую, как Cook Invention. Также вы можете приготовить разные что-то, ну, что-то разное. Давайте я врублю звук потише, потому что я думаю, будет мешать. Звук, где же, вот он. Так, вот, звук потише. Все. Итак, на костре, возвращаясь к своей мысли, на костре вы можете приготовить разные вещи. Вот, еду, даже железо можете приготовить. Вот, но об этом я расскажу чуть попозже. Вот, а сейчас давайте найдем кирку с вами. И, собственно, уже поедем. Пойдем, потому что у меня там еще машины нет. Я хотел машину там одну собрать. Вот. Скоро и не будем жертвовать. Вот. Давайте пойдем, собственно, в город с вышкой. Не буду вас томить дорогой, потому что я думаю, когда я сниму финальный гайд, я там обязательно сделаю обзоры на все. Вот. И все, как я вам обещал, с картами и так далее. Давайте я поставлю на паузу. Вот. Давайте. Так, вот я прибежал в город. Что у нас здесь, собственно, имеется? У нас здесь вот тачки имеются. Вот. Кстати, насчет Айскуба. У него действительно какая-то фигня произошла с аккаунтом. Я ему дал аккаунт на время съемки. Вот. Поэтому вот так вот. Но вообще я ему дал не только аккаунт, я ему еще и дал комп, поскольку у него с компом тоже какая-то брехня случилась. В общем, я так думаю, у него там вирус, потому что лагало дико. FPS где-то со съемкой, я посмотрел, в углу был 9-10. Вот. У меня он, конечно, побольше. Вот, потому что у меня комп получше, собственно, и у меня нет вирусников. Вот. Ну вот. Пока только так. К следующему выпуску, я надеюсь, он починит свой комп. Ну что надеяться, я уверен, что он починит свой комп. Вот. Поскольку там вирус незначительный, вообще, я думаю, ему просто надо удалить новую игру, которую он хотел вам показать. Ну, потому что, в принципе, игра не такая уж и интересная, не знаю, чем она ему понравилась. Но занимает она довольно-таки много места, кэша. Ну, такая, то есть. Наверняка она вирусниковая. Вот. Кстати, зачем я приехал в этот город? Вот как раз таки кирка здесь чаще всего встречается. Либо в этом магазине, либо в этом. Скорее всего, вот в этом. Он называется Ганс. Прямо напротив кладбища. Какое совпадение. Ясно. Ничего мы здесь не нашли. Что ж, придется поискать здесь. Здесь тоже нету. О, скраб металл. Но нам тоже, кстати, понадобится. Вот, потому что я сегодня хочу рассказать не только о костре, но и о такой замечательной вещи, как электрический забор. Да. Вот, собственно, это моя машина. Вы видите по бензину, потому что таким бензином вообще машины очень редко спавнятся. Олень. Давайте его собьем, потому что я питаюсь его мясом. Так. Ну и давайте я вас не буду томить дорогой. Тем более мне еще надо напиться. Вот. Пока я еду, напиваюсь. Вот. Я сейчас вернусь к вам через секунду. Город. Меня опять залагал почему-то. Странно очень. Вот. Мы попали в город с кораблем.
В нем тоже большая вероятность встретить Кирку. Я надеюсь, что мы ее встретим, потому что, ну, в принципе, больше-то негде. Я думаю, мне придется дисконнектнуться и поискать еще раз. Но я надеюсь, мы ее найдем. Что такое, блин? А, вот как раз таки кирка. Отстой, мне не хватает места. Придется мяско дропнуть. Так, вот у нас есть шапка минера. Она с фонарем. Фонарь действует точно так же, как по НВ. Ну, то есть освещает, включается и выключается на букву N. Вот. Поехали, дорогие друзья. Да, опять же, не буду вас томить дорогой. Вот, ребят, мы снова оказались у меня дома. Вот, для чего же нам нужна была кирка? Сейчас все объясню. Для начала я хотел бы сложить некоторые вещи себе в сундуки, потому что они будут мешать. Давайте вот это все сложим. Так. Я, конечно, точно вот прям вот идеально не помню крафта. Но однако же я его быстро вспомню. Мне ничего не стоит тут вспомнить. Господи, опять небольшие неполадочки. Сейчас, секундочку. Так, все, неполадки мои исправились. Вот, я очистил свой инвентарь. Нашел свой новых. Взял кирку. Все. Давайте рубить. Ой, какое рубить? Давайте уничтожать камни. Так, вот, мы нашли машину. Ну, в смысле, как нашли? Она у меня стояла. Что я не то сморозил. Так. Все. Мы приехали. Давайте возьмем стики. Да, с прошлого выпуска я не дисконнектился. Мы решили сразу записать новый выпуск. Вот. В этом не обращайте внимания на эти клики со стороны. Все, мы собрали некоторое количество стиков. Попутно, пока мы едем до нужного места. Я врезался. Хорошо, так. Вот, все. Вот мы ее запила, все есть. Так. Поедем за камнями. Дорогие друзья, мне нужно подключить зарядку. Подождите, пожалуйста. Так, все. Я подключил зарядку. С ПНВ, без ПНВ. Пишите в комментариях. И тем более расцвело. Если вам ночью не видно, вот, пишите в комментариях. Я, естественно, буду надевать свой ПНВ. Вот, если видно, и вы считаете, что ПНВ это плохо, пожалуйста, тоже пишите в комментариях. Все пойму. Вот. Вот так, собственно, выглядит обтесанный камень. И нам нужен не Рокс, а Стоун. К сожалению, тут попадаются одни Рокс. Так, давайте попробуем сделать вот так. О, шикарно. Давайте попробуем прямо сейчас крафтить. Вот, у нас получилось. 4 камня, 4 палочки. Вот, собственно, костерчик. Давайте я соберу все, потому что я тут на днях подумал улучшать свой дом. Вот. Пока мы едем обратно, вот, говорю сразу информацию. В следующем гаде мы вам расскажем отдельно об оружии. Вот, прицелах разных. В общем, будет классно. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Лесник. Всем спасибо, всем удачи, всем пока.